Сегодня вам расскажу, как ухаживать, за холодильником, что делать, если есть запах в холодильнике. Ну, простое средство и самое лучшее — это лимон. На 4 или на 5, на четвертинки режете и, пожалуйста, на полочке в отсеке ложите и какое-то время пускай постоит в холодильник, потом включите вместе с этими кусочками лимона, он проморозится, прохладит, и вот несколько раз так можно сделать, и запах уходит. Вот на сегодняшний день лимон — это самое лучшее средство.